Мы живем в России. Наш герб – золотой двуглавый орел. На его груди – святой Георгий Победоносец. Наш флаг трехцветный – белый, синий и красный. Наша столица – Москва. В Москве на Красной площади находится часовня в честь Иверской иконы Божьей Матери. Иверии в давние времена называли Грузию. Грузия – одна из первых стран, приняла христианство. Икона святого Георгия есть в каждом грузинском храме. У наших стран не только общие святые покровители. Россию и Грузию связывает многовековая дружба. В русской армии сражались храбрые грузинские воины. Одна из станций московского метро называется Багратионовская. В честь прославленного полководца, героя Отечественной войны 1812 года Петра Ивановича Багратиона. Грузия очень древняя страна. По преданию, именно к ее берегам, по Черному морю, устремлялись греческие аргонавты в поисках золотого руна. Столица Грузии – город Тбилиси. Город художников и поэтов. Грузины славятся гостеприимством, многоголосым пением и зажигательными танцами. И, конечно, они рассказывают своим детям сказки. И каждая, как драгоценный камень-самоцвет. Շավի կորնիս սաչուքրել, կարթուլի զղապար։ Պադարկի չորնավը որնը, գրուզինսկայ սկասկա։ Իխոդարա, իխորա, ծխորովդա էրթի գարիբի ոջախի։ Բլը տո էլի նե բլը, տոլկը ժլի նասվեց է գոչը, իվո ժինա է տերի, իխ մալնիկի սին դատո։ Բլի անի օչին բդնի։ Хмерто, ратом так в саджи асы. Господи, за что ты нас так наказал? Пошла однажды жена к соседям просить пшеницы. Камарджуба, нуца, туше излеба, масы схец, хотя здравствуй, нуца, если можешь, одолжи немного зерна. Тиди мадлуба. Спасибо тебе. Камарджуба, Тамар, швидуба, шен соджас. Тамара, мир твоему дому, дай немного зерна взаймы. Благодарю тебя. Дали все по горсточке, и набрала она достаточно. Иди, посей. Может, уродится что-нибудь, и не будем так голодать. Пошел Гоча. Целый день работал. Скопал поле и засеял. А утром взошла пшеница. Проснулся крестьянин и глазам своим не поверил. Что за чудеса? Мадлоб, тупало! Обрадовался он, побежал домой. Когда наступило время жатвы, взял бедняк серп и пошел жать. Подошел он к полю и видит. Птицы, как будто со всего света слетелись. Покрыли все поле и поедают урожай. Рассердился он, стал ругать птиц. Эй! Как худбацацебо, можешь убить? Убирайтесь прочь, разбойники! Вдруг один черный ворон отделился от стаи, подлетел к нему и говорит. Эс читеби, чем истум ребе ариан? Эти птицы – мои гости. Я пригласил их, и если ты меня не осрамишь перед ними, то я трижды отблагодарю тебя за твою щедрость. Карги, танахмавар. Хорошо, сказал крестьянин. Я согласен.
Весь день проплясал Гоча с птицами и только поздней ночью возвратился домой. Утром жена спрашивает мужа. Гоча, садарис хорбали. Гоча, где хлеб? Джер, армом цифебула, калу. Не созрел еще. Обманул ее муж. Рассердилась жена. Ах ты бездельник! Вот я тебе покажу. Вспомнил тут Гоча слова черного ворона и решил пойти к нему за помощью. Идет он и не знает, куда идти. Где искать черного ворона? Эй, хорону! Не дав садахар! Эй, ворон, где ты? Как тебя найти? Залез Гоча в кушин и оказался в царстве ворона. Подлетел к нему ворон и говорит. Камарджуба, Гоча. Здравствуй, Гоча. Видно, пришло время исполнить обещание. Вот эта мельница прокормит тебя до конца твоих дней. Тиди мадлоба, чему корану. Поблагодарил Гоча ворона, взял мельницу и пошел домой. Ох, рамдзиме копила из сапкави. Ну и тяжелая эта мельница. Увидела мельницу жена, рассердилась. Эс раму итане. Что ты принес? Эс сапкавия. Мельницу принес. Ряд гиндода. Гана сопельши, что та асети сапкави. Зачем нам эта мельница? Ой. Эс рарис. Что это? Расао цария. Что за чудеса? Обрадовались они. И позвали гостей. Стал Гоча хвастаться соседям. Мезоблебо, рогорцик на педма, как вирима. Наконец-то, удача и мне улыбнулась. Теперь мне не стыдно самого князя на обед пригласить. Икнеп, шен стравши дате улигал. Оставался бы лучше своей кожи. Зачем нам приглашать князя? А чем дикал? Молчи, женщина. Эй, батону. Эй, князь. Гоча! Это я, Гоча! Садидзе гвецуе, туше излеба! Приходи обедать! Ух, раз утра! Какой стол! Захотелось князю узнать, кто же готовит такие блюда. Эсраса интересу раме, какая хорошая вещь! Вот что, Гоча! Одолжи мне твою чудесную мельницу на время. Ай, меху гидхари, арунда дамы. Говорила я тебе, не нужно было приглашать князя. Стали они опять голодать. Решил Гоча снова пойти к ворону. Встретил его ворон и спрашивает. Камарджуба, Гоча, хомкарги сапковье. Ну что, Гоча, как мельница? Эх, патон мацамарту. Да вот князь забрал. Рогор тут агартва. Как забрал? Эх, нехороший князь. Награмара ушёлся. Ну ничего, вот тебе осёл, он избавит тебя от бедности. Ты дима длоба, чему корану. Поблагодарил Гоча ворона и повёл осла домой. Ух, ше мартла джюто. Ух, упрямый какой. Увидала жена осла и опять стала мужа ругать. Ай, рад гвиндода, я стача чанаке були вири. Зачем нам этот мешок костей? Ис ауцилеблат камугадгеба. Пригодится нам осел, спорит муж. Ой, что это? Расао цария. Насыпал ослик целую кучу золотых монет. Радуется муж женой, не придется больше голодать. Радуйтесь, я хочу, я люблю, не хочу. Страсти мука мне так надоела. Рахмаури, что там опять за шум? Обзоршели туалеби, гогоке на цуалеби, ситац каридо, эсхам Гоча. Обзоршели туалеби, гогоке на цуалеби, ситац каридо, эсхам Гоча.
даже чистое золото. Позавидовал князь богатству Гочи и приказал слугам той же ночи украсть осла. Пропало все богатство, как и не было его. Вернулись крестьяне в свой старый дом. Тут и зима пришла. Делать нечего, пошел Гоча третий раз к ворону. Эх, Гоча, верга уртхилдишен, чем сачукрепс. Не сберег ты мои подарки. Рагай цуба, эртхил кидев дагехмареби. Ну что ж, помогу тебе в последний раз. Бери этот сундук, да смотри, не открывай его раньше времени. Шуидобит. Прощай. Шуидобит, чему корану. Прощай, ворон. Взвалил Гоча на спину сундук и пошел домой. Идет он и думает. Рогор гавиго, рудиска уснаес. Когда же придет время его открыть? Как я узнаю? А князь не спит, стережет богатство награбленное. Нахетер ты раз ми отрыв с Гоча. Что он на этот раз тащит Гоча? Эй, Мсахурно, слуги, догоните-ка его. Оу, чачардит, курдебо! Стойте, воры проклятые! Бросился он за ними, да разве догонишь? Придется возвращаться домой ни с чем. Ракаргискеврия, не тарарищи, какой хороший сундук. Что же в нем? Вай, вай, гвардеби! Вай, мишвеле, чамем тронеклеби! Помогите! Сахуро! Слуги! Вай, ме! Вай, вай, ме, тами! Вай, ме, мишвеле, квишвеле, тхалхо! Я все верну! Вау, ме! На помощь! Вай, ме, гмерто, раукна, ахламе! Господи, что же мне теперь делать? Пропадет же семья с голоду. Цвирпасо, ме, угле, сада, хараб, дорогой муж, где же ты пропадал так долго? Посмотри, вернул нам князя осла и мельницу, и еще сундук подарок прислал. Вай? Мас шемдек, схоруб да глехебис оджахи беднир отстал. С тех пор жили крестьяне дружно и весело, не зная нужды. В их доме всегда звучали песни, смех и голоса друзей. Mokzol sheni toalebi, gokoke na tzualebi, sitatskari do uberav, sikid boge barebi, gokoke sheni toalebi.